Сейчас напарюся. Банька, парилка. Борис! Да, мама. Сначала взрослые моются. Борис! Чего? Веники дай. На, Угу. компотик будешь? Боренька, Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас полосусь, 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я. Сейчас подруга моя сходит по ты. Галоши, что ли, скрипят? Ой, чё сидишь, иди? Наконец-то. Мой черед. Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Тогда помоюсь. Ой, Банька! Кажись, коца. Говори.